Всем привет, мои дорогие друзья! И сегодня я еду к подруге на ночевку на дачу. И сейчас я вам покажу вещи, которые я беру. Ну вот, собственно, вот такие вещи. Это, например, вот такой вот топ. И просто его не видно там. И комбинезончик. Ой, я ударилась. И этот фон, хоть он не ровный, мы делали полчаса. Потому что мой фон остался дома. Я его тащить не собиралась. Вот такая футболка Yes. Начнем мы с футболок. И на футболка Yes. Для вас Say. И мне нравится просто очень футболка. И она еще длинная сзади. Вот такая. Ну, там еще пойдет для дачи. Вот такая простая голубая футболка. И там шовчик идет вот сюда. В горлышку. Дальше одна футболка, которая мне очень нравится, потому что она, хоть и платье было, но она мне сейчас как раз все равно, но не платье, а футболка. И там карманчики. Футболка с карманами. Так, еще там полно футболок, ну ладно. Еще одна моя любимая футболка, которая мы с мамой одинакового размера, так что вот это мама мне подарила футболку. Потому что я очень люблю ее футболки носить, и мне ее нравится футболка. Вот такая футболка. Она тянется и большая, чтобы как бы она свисала немножко. Мне нравится ее карманчик. Также ее можно с джинсами на высокой талии носить и заправлять. Это прикольно выглядит. Дальше, чтобы поспать, такая маечка. Я, конечно, уже хочу свою пижаму поменять, потому что эта пижама у меня с 10 лет, а сейчас мне 11, и этой пижаме год. Вот. Это не футболка, но рубашка. Мне она нравится, потому что ее можно заправить под этот джинс с высокой талией. Так, еще одна футболка. Это белая футболка с рисунком. Сейчас я вам ее покажу. Вот такая вот. Извините. Сейчас там просто дети бегают. Вот такая прикольная футболка, и мне она очень нравится. Потому что ее подарила моя племянница. Вот, и одна футболка, которая немножко просвечивает, ее я ношу иногда с купальником, она очень прикольно тянется. Иногда я просто ношу с майкой, например, вот, не знаю, с топом для спорта, вот такой же есть, розовый у меня есть, вот. И я ее иногда ношу с этой или с купальником. Мне она очень нравится. Девочки там бесятся. Наверное, уже с штанов начнем, потом с кофт. Тик. Опять ссорится, конечно, мешает снять. Вот такие штаны Adidas с тремя полосками. Три полоски. Adidas кроссовки. Не запомнила. Вот такие шортики. Мне они очень нравятся, потому что они такой расцветки. И прикольно синий-желтый сочетается с зелененькой. Сейчас мне еще вещи подойдут. Не могут найти. Давай. Вот такие... Ой, вот такая кофта. Она мне очень нравится, потому что мне ассоциируется она от сестры. И тут карманы вот такие. И мне она очень нравится. Потому что, когда я ее одеваю, мне тепло. Кофта Adidas, точнее, не кофта Adidas, а костюм для Adidas. Как их, штанов. Мне оператор вечно шепчет, чтобы, типа, хватит уже путать. Да, я все путаю, потому что много вещей. Ну, у меня это только не половина даже. Вот такая вот толстовочка. Ой, толстовочка. Опять же, 3 полоски и вот такой вот капюшон. А еще тут молния зачем-то. Блин, у меня еще спрятал. Вот. Как-то я неаккуратно складываю, потом все равно переложу. Сейчас Сейчас, погодите. Сейчас я вам покажу, наверное, у меня вон там. Сейчас, погодите. Все, проблема решена. Сейчас мне подадут пару вещичек там таких. Это, например, чтобы холодно, потому что еще уже август и уже очень холодно. Ну, не так холодно, у нас просто ветер, а так солнце есть и нормально. Это ветровочка, которую не подарила, а купила мне сестра. Все сестра купила. Сейчас мы перейдем к майке, одной майке, которую я очень люблю. Потому что мне лучшая подруга подарила. Да. Вот, я лова
Fruit. Я не помню. Просто тут непонятно, видите? Короче, чтобы в комментариях. Написали. Так, и последнее, то, что у меня осталось, это шорты. И сейчас Сейчас. Шорты. Прикольные шорты, мне очень нравятся они. И последнее, то, что у меня есть. Тихоня. Это, конечно же, не хотела показывать, но меня умолили. О, блин! Я не заметила, у меня от футболки отстиралась, видишь? Вот. Ладно. Вот такой. Я зачем давала? Ну вот, который я ношу иногда под пляжное что-то и типа того. Ну, а на этом все. И еще, конечно же, беру вот этот комбинезон, который я вначале говорила, и все такое. Наверное, влоги все-таки будут, потому что мы остаемся там на даче одни. И очень клево, потому что мы одни. Но нам все-таки задания для дачи будут задавать, потому что мы будем просто так сидеть, потому что там надо еще и убираться. Так что все это я засниму, и все, сейчас погодите. Ну вот и все, и там скотч, потому что я приклеивала телефон к скотчу, да. И смотрите, как мы его тоже приклеили на скотч, этот фон. И да, мы мучились с этим фотом. Сейчас, погоди. Все, мы должны уже успеть, но мы сказали, чтобы их не усыпляли, потому что усыпляли. Ну, короче, просто-напросто, господи, какая у нас кровать ужасная, потому что все вещи там находятся. Ой, сейчас нам придется это убирать, потому что после съемки еще такое. Так что всем пока.